познакомился с ребятами. Опачки. Ты это не перископ же? Нет. А Все равно надо поздороваться. Да ты кому снимаешь? А? Эй! Ты так всегда здороваешься. Эй, Обидно. Так вообще ты должен здороваться, на тебе посыпая шапка. с наступающим Новым годом. Как Дед Мороз. Ёпта. Мы, короче, едем в сторону Феокдонского ущелья. Ну, это все, что я знаю, короче, так-то. Возможно, Тимур не все секреты открыл еще. Ну, для чего-то же мы едем. Для чего? Последствия этой поездки вы увидите у Тимура на странице, короче. На стене, да? На стене, я тебя сейчас распиарю еще. Разделанный ирбег в мешках. Ну да. Вам посчастливится это увидеть, в отличие от меня. Тимур, что не заряжает, а? Заряжает? Я как бомж в этих штанах, короче. Че в леже едет, да? Карай. Я, говорит, петь не умею и... Рот я красиво открою тебе попадать в кнопки. Бек, почему ты в темноте? Потому что меня свет. Выйди на свет. Потому что здесь нету света, да? Вы весь свет поглощаете. На самом деле это на нем просто тень от ворот падает, поэтому так темно там. Ирбек, сними вот это, а? Скоро. Просто Так, поверни телефон. Четко, не? Четко. Отовсюду здесь веет. Ты вот для этого взял телефон, чтобы вот это поставить? Не надо это Там ставить. еще одна такая есть и все. Короче, я один раз был на рыбалке. Мы приехали в 6 часов на озеро. Я еще всю ночь не спал до этого. Да это даже, по-моему, поздновато. Я уснул на заднем сиденье, вышел, у меня голова, блин, болела. По-моему, рыбалка Короче, это... неудачный опыт. Мы поймали 3 вот такие рыбки. И наш рыбак успокоился, который нас потянул туда. Его это удовлетворило, да? В Хотя итоге бы мы так. знаешь, что сделали? Чтобы домой без улова не возвращаться, мы купили рыбу. Ух, как красиво, да? Это что? Это откуда? Да, это я сниму. Подожди. Ты начал? Да, нормально все. Ну это чуть позже. А вот и пироги. Собачка нас, хромая собачка. Ой, я не могу, вы пресс. Надо выдохнуть. Теперь я буду вот так вот. Давай я буду идти сзади, чтобы снять, как ты навернулся. Ты поздно охватился. Нифига здесь катки. Я пойду вот так. Скользко, скользко. Даже лед, по-моему, какой-то скользкий слишком. Скользкий лед. Как-то странно звучит, ну? Это что такое? Хата среди гор. Вот здесь пофоткаемся возле этого дома. Что, здесь, да, пока? Да, кидай. Офигеть. Вот здесь бы я хотел жить. Я сейчас очень удивлюсь, если там будет какой-то. Давай, дергай. Может, ножом зайти? Да нет. там Ну, возьми нож. Офигеть. Нет, вдруг там кто-нибудь живет. Прикинь.
Какая-то фотка. Кажется, я знаю, где мы встретим Новый год. Прикинь, утром встаешь, у тебя такой вид с окна. Ну да, без стекол, да? Нет, почему? А, да фигня, заклеен. Опа, лестница наверх. Лестница наверх даже. Офигеть. Когда-то Вау. была крутая дача. Да на самом деле мы притворяемся, это все наше. Да? Короче, снимаем, да? Давай Так. снимать. Встань вот, поверни чуть туда. Вика. Вот так вот. Да? Сейчас попробуем все А то ракурсы. нормально, да? Вика? Не, ты сейчас зарубишься. Ну что, я ж сельский парень, что было, то я делал. Так, наверное, люди подумают, нет? Так оно и есть. А ну вот сейчас как-то закинем. Не тряси, говорит, такой. Погрей руки свои. По кайфу как, что за чисто. Вот бы сейчас градусов 40, да? Командирчик. Сейчас без командира останемся еще. Отлично. Утекает водка. Будет водка? Давай, лицо резко. Так? В больницу тебе завтра идем. Главное ноги не намочить, все остальное фигня. По-моему, я домой с температурой доеду. Я же говорю, в больницу к тебе поедем. Да. Ну, слушай, там видно было, я сзади была, ну, Всё, блин. Да я подниму, оставь, Ирбек, я сама. Да зачем там крат вообще, Тимур? А? Да я бы приподнял бы так. Что ты говоришь? Зачем Я нам говорю, там- домкрат вообще ты зачем брал? Я бы так А, приподнял. Ее так же надо? такие вот у нас тут горы. Вот такие Сейчас вот вот пироги. пироги на дровах сельские. Мы сейчас их будем заказывать и закусывать. Ай, что за запах? Мы как дебилы, наверное, да, с телефонами. Выйди вместе. Приезжие. С отцом говори. Цаны, Салам алейкум. шашлык есть? О, уже здесь Готовы окно есть сделали. йогурт у вас? Здравствуйте. Заказывать надо, да? Конечно. Печально. А сколько Что ждать? закажем? Сколько нам надо? До одного не хватит? Одного хватит. Мне да. Давай. Не, один, да хватит по-любому. Может, мясо возьмем чуть еще? С мясом? Да. Пирог с мясом. Не, пирог с мясом давай. А, и сам тендарно. Ну да, давай тогда его. Не Литвинова, я тебя Привет, запомнил. Рен. Ты меня запомнил? Давайте поздравим ее с днем рождения. У нее сегодня денюха, и давайте вот возьмем и поздравим ее. Давай. Рен, ты готова? А что, подожди, мы не готовы. А, найди хэппи бёрздэй. Шалам, шалам. Мы тебя хотим с днем рождения поздравить. все Шалом, вместе. я сегодня без шляпы, поэтому, короче. Меня А, Да, она ты фотограф. Рен, Я ты ж не фотограф. знаю. Короче, мы тебя сейчас поздравим, Рен, подожди, вот нам сейчас диджей поставит хорошую песню. Бёрздэй, да. 3-4. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Рена наша. Happy birthday to you. Я сейчас аплодисменты.
Саня, для тебя. Мы ее застесняем. Ага. Ты, может, порежем? А, у нас же есть. Да, есть нож. Сами порежем. А мы завязывать его не будем. Да, я его сниму. Чтобы люди тоже. Дай нам подошву. Сколько А ну посмотрим. Дай нам. Ну чё, как настроение? Настроение костерное. Костерное? Сидим с ней. Все. В ожидании. У всех слюнки потекли. Ты чё, Давай, как? переставай снимать. Ничего. Итак, кадр 1, дубль 360-35. Костер. Мы сделали костер. Оле! И раз потух. Ветер дунул, потух. Сядьте обратно. Не потух. Я уже боюсь, что потух. Да, у меня что-то вот не нравится. Чё, подожди. В общем, на сегодня все. Ставьте лайки, комментируйте, как там, я не знаю, короче. Ну, они сами лучше знают, Да, разберутся. что надо, ну, С сделать. нас видео, с вас лайки. Да, да.